и создал ветра, которые перемещаются по поверхности земли. Никто не может управлять ими, кроме Всевышнего Аллаха, ведь бразды правления только в Его руках. Сказал Аллах Всевышний: в смене ветров в облаках, подчиненных между небом и землей, заключены знамения для людей, разумеющих. Посмотри на слова: заключены знамения для людей, разумеющих. Аллах наделил нас разумом, чтобы мы размышляли над сотворением небес и земли, над сотворением звезд и других его творений. И ветер — одна из стихий этого мира, и воин из войска Аллаха. Всевышний упоминает ветер в Коране, напоминая нам о своей милости, сказав: «Он тот, кто направляет ветры добрыми вестниками своей милости, ведь они гонят облака, которые радуют людей приходом дождя».